Всем приветик, давно не виделись. Извиняюсь за свое долгое отсутствие, так как я отдыхала. Если вы, конечно, читали пост в ютубе, в котором я говорила о своем телеграм-канале. Там я выкладываю посты не только о теме видеороликов, но и еще рассказываю про свою личную жизнь. Ссылочка, как всегда, в описании. И да, сегодня наше видео сделано в качестве мини-фильма про храм. Но сегодня видео будет в стиле хоррора, поэтому обязательно прочитайте дисклеймер в начале видео. И да, не забывайте подписываться на этот канал и поставить лайк, пожалуйста. Ну а сейчас, берите себе вкусняшек. И мы начинаем видео. Всем приятного просмотра. Блин, мне не хватает буквально 50 баксов, чтобы заплатить за аренду квартиры, придется на несколько дней найти работу, чтобы доплатить счет. Но зато потом весь месяц можно будет отдыхать. Тогда уже надо искать работу, чтобы уже завтра выйти на рабочий день. Здравствуйте. Я по поводу работы, можно у вас устроиться на несколько дней поработать. Мне просто нужно доплатить счет, и все. Здравствуйте, извините, но мы не нуждаемся в помощи, пока мы никого не берем на работу. Ну хорошо. Здравствуйте, я по поводу работы. Можно ли у вас несколько дней поработать? Мне просто счет надо закрыть. Конечно. Здорово, а можно у вас спросить, какая будет средняя зарплата в день? Просто мне нужно 2-3 дня поработать. Тут зарплата идет по-разному, самая низкая зарплата может быть $10, средняя $15, а высокая $20 или $25. Но это как повезет. Спасибо большое, конечно, но мне нужно послезавтра уже закрыть счет. Просто я завтра хочу все это дело закрыть, чтобы послезавтра не бегать и не искать деньги. Ну ладно, я вас поняла. Здравствуйте, а можно у вас поработать? Нет. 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 Да пля, никто не собирается меня брать на работу. А мне скоро уже счет надо закрывать, и что мне делать? Няша, приветик. А? Чихару, это ты. Приветик. Но кто еще? Как дела? Плохо, на работу никто не хочет брать, а мне счет уже нужно отдать. У меня то же самое, никто не хочет на работу брать, а мне 60 баксов нужно отдать за квартиру. Слушай, а ты в храм ходила, а может нас там примут на работу? Я совсем забыла про храм, что там тоже можно будет работать. Нет, не ходила, но тебе не кажется странным, то, что туда никто не идет работать? Весь наш город говорит, что этот храм походу проклятый, что у него даже есть своя легенда, но никто не говорит про эту легенду, что даже становится жутко. Слушай, Чихару, я, конечно, согласна с тобой полностью, но у нас нет с тобой другого выбора, а счет уже скоро нужно будет закрыть. Ну да, ты права, ладно, тогда погнали в храм. Погнали. Ну что, Чихару, а вот и храм, погнали. Погнали? Здравствуйте, Рейма.
Приветствую вас, девочки! Что привело вас в божественный наш храм? Мы вдвоем по поводу работы пришли. Нам срочно нужна работа, чтобы заплатить счет за аренду квартиры. Мы везде были, и нас никто не брал на работу, или же мало давали зарплату. Нам нужно максимум 2 дня поработать, чтобы уже послезавтра заплатить счет. Можно у вас поработать? Конечно, девочки, я вообще не против. Я уже давно задумывалась, чтобы мне кто-нибудь помогал мне работать. Класс! Я бы хотела у вас спросить, а какая будет примерная зарплата на день? Тут зарплата чуть-чуть другая. Тут по сменам все работает. Поработаешь утром, даю 50 баксов. Поработаешь ночью, тоже даю 50 баксов. А если поработал в 2 смены, то получаешь 100 баксов. Ну как-то так. Мы согласны. Так, а на какую смену желаете? На первую или же вторую? Сразу на 2 смены подряд. На 2 дня. Девочки, вы точно справитесь на 2 смены, и еще 2 дня подряд. От вас же совсем ничего потом не останется, вам плохо будет. Мы просто энергетиками закупимся, и спать не будем. У меня в кармане вроде бы лежат $5 на энергетики. А у меня $2. Ну ладно, это вам решать. Тогда напишу договор на 2 дня работы в храме, хорошо? Да-да, хорошо. Супер. А вот и все, девочки. Тогда завтра подходите к 7 утра, и начнется ваш рабочий день. Хорошо. Окей. Тогда до свидания, девочки. Поки. Пока-пока. Тогда Чихару, мы тут с тобой встретимся, окей? Окей. Так, ну вроде бы этот наряд подойдет, и накрасилась более-менее хорошо. Так, ладно, сколько сейчас времени? Стоп, что, уже 7, я опаздываю. Ну как я так, ладно, по дороге позавтракаю. Господи, первый рабочий день и я уже опаздываю. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Приветик, Чихару, как делишки? Приветик, все хорошо, но ты опоздала на 5 минут. Ну ничего, это простительно. Кстати, а зачем ты взяла с собой сумочку? Там у меня телефон лежит, бутылочка воды, энергетик 1, салфетки и жвачка. А ты ничего не брала с собой? Только телефон взяла. Молодец. Ладно, нам надо идти уже к Рейма. Окей. Здравствуйте, Рейма. Приветствую я вас. Так, ну что, девочки, ваш первый рабочий день. Ну да? Так, ну ладно. Ваша первая задача – это подмести храм. Швабры находятся в главном храме. Вы их увидите. Хорошо. Только вы не против, если я тут, возле вас сумку оставлю? Да нет, конечно. Ложи. Так, вот эта швабра твоя, Спасибо. а это моя. Ну, пошли работать. Мы все закончили, что нам еще делать? Ну пока что положите швабры на место, а потом что-нибудь придумаем. Хорошо? Слушайте, а можете рассказать, как вы работаете в храме? То есть, какие ваши обязанности? Просто мы никогда не видели, чем вы занимаетесь в храме все время. Мы всегда были заняты уроками. Ну, а пока есть такая возможность, можем и поразговаривать. Да и вправду интересно очень. Ну если вы так хотите, то скажу.
Вообще, моя обязанность никак не отличается от вашей обязанности, моя задача следить за чистотой храма и охранять его от опасности, вот и все. Понятненько. А у меня такой вопрос. А у храма есть какая-нибудь легенда, в которую все верят? Я слышала, что в нашем храме есть правдивая легенда, но что это за легенда, никто не говорит. Я ходила в нашу библиотеку, и там ни одной книги нету про эту легенду. Да, про наш храм есть одна легенда, но это пустяки, не берите это в голову, забудьте про это, вот и все. Мне кажется, она что-то скрывает от нас. Ну ладно. Блин, что-то кушать хочется. Слушайте, а у нас есть еще какие-нибудь задания? Но уже время 12, поэтому первая смена закончена, можете пойти домой, а к 6 вечера придете на вторую смену. Хорошо. Окей, Тогда до свидания, девочки. пока-пока. Поки. Вот держи сумку. Thank you. Давай к тебе домой пойдем. Давай. Здравствуйте, Рейма. И еще раз здравствуйте. Так, сейчас ваша задача пойти продавать вкусняшки для посетителей храма. Кто-то может пойти продавать пончики, кто-то корт-доги, ну а если хотите, то можете попросить у Казами Файоара вместо нее пойти продавать мороженое. Хорошо. Так, Чихару, давай тогда по очередности будем бутики менять. Сначала в кордог, потом к пончикам, ну и мороженым чуть-чуть поработаем. Давай. До свидания. До свидания. До свидания. До свидания. До свидания. О, а уже все уходят. Ну да. Так, девочки, я в 11 часов буду идти домой, а вы останетесь одни, идите пока бутики обчистите, а потом я вам расскажу, какие у вас будут задания на ночь. Хорошо. Девочки, сейчас время подходит к 11, поэтому ваше задание: первое – это убраться в храме, второе – это охранять храм, все понятно? Да-да, конечно. Тогда хорошо, я пошла домой, увидимся утром, пока-пока. Пока-пока. Поки. Ну что, Чихару, мы остались с тобой вдвоем. На целых 6 часов. Офигенно. Ну тогда погнали за работу. Пойдем, пока главный зал обчистим. Ну пойдем. Так, ну это твоя швабра. Спасибо. А это моя. Ладно, погнали, пока центр обчистим. Бо. Ой, Чихару, по правде говоря, этот храм и вправду красивый. Тут много штук, где у нас нельзя посмотреть в других местах города. Просто, у нас в городе Ого. больше нет мест, где есть еще вот такая Ой, большая бочка. что это? Интересно, что у нее внутри, а если там реально что-то прячут? Няша, глянь сюда, я походу что-то нашла. А что такое? Смотри, тут какая-то книга, и она какая-то грязная. Походу, она очень старая, мне кажется, ей больше 200 лет. Давай прочитаем. Давай. Ну, погнали. Легенда о девочке из храма. Зовут ее Ямагути Аяка. И вот ее портрет, и кажется, на фотографии изображен наш храм. Неужели, это та самая легенда о нашем храме? Открывай следующую. Имя матери девочки – Ямагути Асуна, а вот ее портрет. И сзади такой же фон, как и у нашего храма внутри. И тут какая-то священная ваза, что за бред? Согл.
Смотри, вот сама история, но она сорвана и зачеркнута, и почему-то. Легенда называется «Девочка в вазе». При чем тут это? Как избавиться от духа девочка в вазе? Но тут тоже все сорвано и зачеркнуто. Открывай следующую. Особенности этого духа. Первое, относится к типу монстрам. Рока-рока-бай. То есть имеет очень длинную шею, достигает примерно 1 метр. Охренеть. Второе, имеет кровавые глаза и зубы. Тип нападения преследует жертву. В облике призрака, с ночи до самого утра, а потом прыгает на жертву. Или же, поднимается ее длинная шея и откусывает голову жертве. Но это не точно, так как нет никаких доказательств то, что она кого-то убивала, или же наоборот. А там есть еще страницы или все? Да это все. Няшка, и что делать будем, после прочтения этой хуйни, Мне стало аж жутко. Так тогда, блин, дождь начался. А мы улицу забыли почистить. А там щас так грязно будет. Смотри. Когда закончится дождь, то ты тогда возьмешь эту книгу и положишь к себе в сумку, и сразу же почистишь дворик шваброй. А я останусь в главном храме и почищу в других областях храма, а уже утром спросим у Рейма, что это за книга. Хорошо? Хорошо? Тогда давай на дождик посмотрим, а то реально скучно. Давай. Фух, наконец-то гроза прошла. Так, Чихару, ты знаешь, что делать, давай, пора за работу. Окей. И что это было? Что-то жутковато стало, попрошу, чтобы Чихару со мной тут убралась. Чихару. Что за пиздец? Чихару. Что такое, няшка? Ты вся дрожишь? Что случилось? Все хорошо. Походу я видела Ямагути Аюку. Мне страшно очень, я не знаю, что мне делать. Так, для начала дыши глубже. Возьми, попей воды. Ты энергетик сейчас точно не будешь. Спасибо большое тебе. Короче, останься здесь, успокойся и приди в чувство. Все хорошо. Я уже убрала двор, поэтому все хорошо. Я с тобой. Я в храме не убралась. Там надо улицу почистить, я не успела. Не переживай. Я сейчас туда пойду и быстро все почищу. Не переживай, я быстро, хорошо. Хорошо, только, пожалуйста, будь поосторожней, я переживаю. Обязательно. Ладно, я пошла. Чем быстрее я все это сделаю, тем быстрее это все закончится. Господи, что это было? Ладно, мне нужно помыть уличную часть храма, лучше пойду туда. И что это опять было? Надо подойти посмотреть. Господи, няшка, мне страшно. Ты видела Аюку? Да, но видела только ее тень. Я не знаю, что нам делать. Так ты тоже успокойся. Мы туда больше не пойдем, просто останемся здесь. И просто посидим. Чихару, все хорошо. Мы просто останемся здесь. Да, это точно. Няшка? Ау. Это что такое? Где? Так, вы тут чего разорались? Спать людям не даете. Рейма, вы разве не должны быть дома? Так, мой дом находится сзади храма. Вы можете нам объяснить, что тут происходит? Мы нашли какую-то запись, В которой написана какая-то легенда о девочке в вазе. Мы ни хера ничего не понимаем. Все-таки вы нашли мою записную книжку. Что? Ваша записная книжка?
Присаживайтесь, это долгая история. Докладывайте. Это было давным-давно, в XIX веке, в 1868 году. Тогда была война, под названием «Война Басин». Жила маленькая девочка с мамой в этом храме. Маму звали Ямагути Асуна, а дочь Ямагути Аяка. Если вы, конечно, читали мою книгу, то должны знать. Ладно, не суть. Они жили спокойно. У них было все хорошо. Дочь помогала маме с уборкой храма, и мама в знак благодарности давала ей вкусняшки. У матери была любимая ценность – красивая ваза, стоявшая возле мини-дерева сакуры. Проще говоря, у них все было отлично, но однажды ночью. Они спокойно спали, но к ним пробрались в храм. Дочка спокойно спала. Незнакомец пробрался в комнату матери. Асуна, услышав шаги, проснулась и начала рассматривать комнату, все ли в порядке. Не заметив никого, она хотела уже лечь спать, но вдруг выпрыгивает этот незнакомый человек и начал делать удары саблей по матери. Дочь, услышав крики, побежала к матери. Когда она подошла к матери, то заметила ее бездыханное тело, лежавшее вокруг кучи крови. Она рыдала и думала, что мать жива, и хотела ей помочь, но все было безуспешно. Аяка поняла, что она здесь не одна, и побежала к кровати, чтобы спрятаться под нее. Она лежала с закрытым ртом и молилась, чтобы ее не нашли. Но смерть настигла ее. Она умерла. Незнакомец хотела спрятать трупы, но не знала куда, но тут она заметила красивую вазу и решила спрятать трупы в вазу. Конечно, не будем даваться в подробностях, как это так можно сделать, но она как-то спрятала. С тех пор прошло 17 лет, и однажды мой прадедушка, которому было на тот момент 17 лет, встретил этот храм и пошел обследовать его. Конечно, весь храм был в зарослях и чуточку сломан, так как после этого случая там никто не жил. Мой прадедушка вдруг замечает вазу и начал рассматривать ее и вдохновляться ею, но вдруг, по словам моей мамы, он увидел, как из вазы вылетает какое-то черное пятно, в облике девочки, которая попросила его, чтобы остатки внутри вазы он похоронил далеко-далеко от храма, а саму вазу, чтобы он спрятал где-нибудь в храме, и он так сделал. Сначала он нашел чудесное место, и там похоронил их, а затем пошел к родителям и рассказал им про этот храм, чтобы они переехали туда жить, и родители согласились, а потом уже спрятал эту вазу. Конец. То есть, эта легенда и вправду правдивая? Да, но мне нельзя было с кем-то разговаривать на эту тему, но уже слишком поздно. Извините за вопрос, но в вашей записи было указано, что можно было как-то изгнать этого духа, но как? При помощи вазы нужно было поймать этого духа и закрыть ее крышкой от вазы, и тогда все будет хорошо. А разве в вазе было не два духа? Дух дочери и дух матери. Вы просто говорите про один. По теории нашей семьи, дух матери, то есть Ямагути Асуна, приняла свою смерть и успокоилась глубоко в недрах земли, а дух дочери, Ямагути Аяка, не готова принять свою смерть, и поэтому до сих пор блуждает над землей. Кстати, мы несколько раз видели ее, то есть Аюку, что это значит? И почему вы никогда не рассказывали про это нашему городу, чтобы про это все знали? Просто дух Аяки, когда много времени какие-то незнакомые люди находятся в храме, то она может появляться в качестве галлюцинаций, чтобы тот или иной человек ушел. Поэтому я особо не хотела вас брать на 2 смены подряд, но вам сильно нужны были деньги, поэтому, да. Я не хочу говорить городу про эту легенду, потому что не хочу, чтобы люди боялись ходить в храм, поэтому держу это все в секрете. Теперь все понятно. Поэтому, девочки, прошу вас держать этот разговор в секрете, пожалуйста. Ну ладно. Ну а сейчас, за работу. Смотрите, уже рассвет, наша смена закончена. И вправду, уже 6 утра.
Тогда, увидимся завтра утром, девочки. Извините, но мы больше не хотим тут больше работать, после всего этого. Ладно, тогда, как я вам и обещала, вот ваша зарплата. Каждому по $100. И спасибо большое, что мне помогли. Я вам очень благодарна. Ну ладно, пустяки. Я тебе сейчас врежу. Тогда, пока, девочки. До До свидания. свидания. Ну тогда сейчас пойдем за аренду квартиры отдадим. А потом на море давай. Давай. У меня какое-то плохое ощущение. Ну вот, с вазой все хорошо. Что? Господи, а нет, пожалуйста.